Всем привет. Понятно. Сейчас закроем. Подождем чуть-чуть. Народ пока присоединится. Стандартная, да. Приветствую всех. Что у меня с камерой? Она все-таки треснула, нет? Я вчера просто эпично уронила телефон, поэтому, в общем-то, шанс, что повредилась камера, он все-таки есть. Но я надеюсь, изображение хорошее. Может, у меня это в глазах, соответственно, это трескается. Вроде как камера была в порядке. Или это просто темно? Теперь темно. О, нормально, лучше стало. Мне не угодишь, а? Да, мы сегодня будем заниматься следующей темой. Мы сегодня будем говорить о родительских ожиданиях. Сейчас мы камеру пристроим. Вот, то есть... Что ж за ерунда-то? Да, вот так. Значит, сегодня будем говорить о родительских ожиданиях. Привет! Значит, это очень важный момент. Когда мы идем на какую-то процедуру, терапию, к педагогу, я не знаю, к целителю, шаману, соответственно, потомственному колдуну, нужно подчеркнуть, да? Блин. Вот, товарищи, я не знаю, что делать с этой штукой. Почему она засвечивается? О, класс. Потому что реально у меня есть какие-то проблемы с этими штуками. Вот, значит, интернет как? Видит? Видно? Изображение нормально? Вот. Ну, если моя рожа не треснула больше, чем в одном месте, значит, нормально, пока живем. Вот, собственно говоря, о чем сегодня. Именно про родительские ожидания. То есть, когда мы куда-то идем, когда мы собираемся делать какую-то процедуру, когда мы собираемся вообще чем-то заниматься, да, там предполагается какая-то цель. Вот очень часто мои, да, любимые в кавычках эбей-тераписты, они говорят, что ваш ребенок кричит, чтобы привлечь к себе внимание. Вот. На самом деле... как бы это сказать, не исключено, что ребенок просит у родителя помощи. То есть, но при этом просить помощи это неплохо. Это то, к чему мы потом пытаемся ребенка приучить некоторое время, чтобы он... То есть сначала мы отучаем ребенка, значит, кричать, чтобы привлечь к себе внимание, потом мы начинаем приучать ребенка к тому, чтобы... Значит, он нам все рассказывал и просил помощи. А, ребята, это же механики одного профиля. Вот, ладно. Значит, не будем о грустном. В общем, когда мы начинаем заниматься каким-то делом, любым, основанием для его правильного, да, и качественного завершения является цель. То есть, а зачем мы им занялись-то вообще? То есть, у нас вообще, что мы хотим получить? То есть, и это очень важно каждый момент. Вроде как все знают, что цель важно держать в голове. И подпункт еще желательно бы расписывать. Но тут у многих возникают сложности, да, и вот сегодня мы будем заниматься тем, что мы будем искать, что же мы будем... Салям, что же мы можем получить, то есть как определить цель, да, что нам даст та или иная методика, когда мы идем разбираться вообще, обучаться, да, с ребенком. Что мы можем получить на гора, на месте, что мы можем получить как побочный эффект, да, то есть пример приведу, вот у йоги, да, то есть у боевых искусств тоже, как и у всех, значит, аспектов йоги,
основой, целью является просветление. А то, что ты научился ногами драться, как машина боевая, это побочный эффект. Вот мы, собственно говоря, сегодня и поговорим о целях, о возможностях и значит, и о том, что мы можем реально получить и где взять эту информацию, то есть что мы можем реально получить от той или иной методики. Это важно. Значит, выставляем себе таймер. Теперь будем работать в следующем режиме. Это будет мой второй эфир подобный, он слегка такой неожиданный будет, в том числе и для меня. Почему? Потому что я буду гуглить. Зачем я это делаю? Все эти методики, которые мы будем обсуждать, я их знаю. Но я хочу показать вам, что каждая мама может, открыв просто Google и воспользовавшись строкой поиска, это сделать. Я буду периодически переключаться, показывать вам мой экран. То есть поворачивать камеру и показывать экран. Это будет, может, не очень красиво, но надеюсь, что вам будет видно. Вот, и понятно. Соответственно, и буду учить, как искать, в каком, соответственно, аспекте искать, что и где смотреть. Соответственно, значит, что надо от вас? От вас надо, чтобы вы предлагали методики, которые мы будем разбирать, да? То есть я хочу, чтобы вы сами уточнили для себя, может быть, воспользовались моментом, извлекли пользу из этого эфира и, да, предложили те методики, которые вам хотелось бы услышать, их разбор. Вот. И, пожалуйста, напишите во все чаты, что у нас начался эфир, пусть как можно больше народу присоединяется. Вот. И продолжим, да, может быть, кому-то нужна еще ссылка на мой инстаграм. Я уже, к сожалению, не могу ни WhatsApp посмотреть, ни этот самый. Вот. Ну что, погнали, да, начнем давайте мы с барокамеры, потому что сегодня как раз эту методику, раз обсуждали, искать будем в Гугле, потому что Яндекс я в вопросе поиска каких-то лечилок не люблю, они это просто накрывается мне, накрывает мне всю любую эту. Так, значит, ищем. Вот, ребята, окей, Google, да? Вот, то есть, вот, смотрите. Мы открыли Google, и сейчас мы будем искать. Так, и это уже второй мой такой эфир, который, где я гуглю. Первый был у меня про общественное мнение, он достаточно хорошо прошел. Так, итак, барокамера. Далее. Клавиатуру пришлось сместить. А у меня немножко с этим делом сложности. Так. Барокамера. Значит, мы идем, да, разговаривать о барокамере как методе воздействия на человека. Да, что это такое? То есть барокамера — это сосуд или помещение, да, из металла. Обычно бывают такие более мягкие варианты. Вот, я видела там, соответственно, внутри можно создать специфическое давление и специфический набор газов. Собственно говоря, что можно ожидать от подобной процедуры, да, то есть, вот мы заходим прям, у нас есть что? Барокамера, лечение кислородом, да, что это? Кислородная барокамера. Вот, это специфический вид барокамер, где именно дают кислородную, соответственно, насыщение кислородом и повышенным давлением. Собственно говоря, вот написано лечебные эффекты: противовоспалительные, противоотечные, бактерицидные. Вот, то есть снижает риск возникновения болезней, то есть улучшает иммунитет. Собственно говоря, сейчас поверну, покажу вам, как это выглядит. То есть как надпись идет. Вот, да, вот мы погуглили. Видите? Вот у нас есть, это картинки, их можно скипнуть. Вот у нас есть кислородная. Это мой виджет стоит, то есть у меня сюда тетя Вика выходит. Так, вот у нас есть первая же ссылка, да, кислородная барокамера. Вот у нас есть сайт.
Пожалуйста, мы читаем. Вот тут есть лечебные эффекты, то есть в первую же секунду от этой процедуры, да, то есть вот можно посмотреть. Что-то нигде не написано, что речь, да, соответственно, улучшается от барокамеры. То есть вот реально написано, что это общий стимулирующий эффект. Да, мышечный тонус, да, улучшается, да, мозг работает, начинает в среднем лучше. Но лучше не значит, соответственно, что у вас ребенок тут же начнет говорить или жрать то, что вы ему даете. Это большая разница. Да, то есть, например, есть противопоказания, например, эпилепсия. То есть, если у вас, и это написано тут же ниже на сайте, что если у вас эпилепсия, да, если у вас там гипертоническая болезнь, еще что-то, это нельзя, да, то нельзя тогда применять барокамеру. То есть у каждой процедуры лечебной есть плюсы, да, есть минусы, но речи тут нет. То есть, ребята, переходим к такому моменту, что очень часто есть завышенные ожидания. То есть, что родитель не вполне четко понимает, что ему даст данная процедура. Вот, благодаря тому, что есть метод ложной корреляции, когда кто-то там в чате написал, вот мы сходили на барокамеру, да, и у нас речь пошла, ребята, это метод ложной корреляции. То есть, вот открываем, вот есть барокамера, вот там написано, да, улучшает там тонус, улучшает иммунитет, чуть-чуть стимулирующий эффект на организм. Собственно говоря, все. Если вот здесь не написано, да, что есть какой-то эффект вообще на речь, значит, речь там никак не проходила, да, то есть, как бы там даже нету в побочных эффектов каких-то сложностей, то есть какой-то особой стимуляции на мозг тоже не производится, потому что при какой-то стимуляции на мозг там в побочных эффектах обязательно появятся какие-то сложности, да, но эпилепсия в этих самых в противопоказаниях есть. Значит, процедура достаточно агрессивная. Идем дальше. Вот. Предложите какую-нибудь вашу процедуру, которую вы бы хотели обговорить. Вот. У нас там поднимался протокол Немечика, да? Так, значит, протокол Немечика. Это вообще штука очень сложная, и разбор под нее не очень-то соответственно, не очень-то на один эфир, но давай поищем. Вот. Значит, суть протокола Немечика заключается в том, чтобы сделать кишечник здоровым. Да, то есть никакой речи в следствиях, да, то есть что у нас делает? Сделать кишечник более здоровым. Ребята, все. То есть, может быть, когда вы вылечите кишечник, да, если он у вас болел, это важно, потому что здесь есть один существенный минус, что этот протокол не включает осмотр. То есть, ребята, вы шуруете к гастроэнтерологу по-хорошему, получаете рекомендации для своего кишечника и лечите его, если он у вас давал проблемы. То есть, когда у вас проблемы со здоровьем, не надо быть капитаном очевидность, да, чтобы понять, что их надо ликвидировать. Вот, но это как-то вот так. То есть, если вы болеете, надо лечиться. Мы живем не в 15 веке, у нас есть хорошая медицина, более-менее хорошая. Вот, значит, поэтому мы поэтому мы не отказываемся, да, от официальной медицины. Если у вас что-то болит, вы идете это лечить. То есть, что делает протокол Немечика? Лечит кишечник. Если он у вас болел, вы увидите подъем, в принципе, общего, да, потому что если вы когда-нибудь пробовали учиться с больным кишечником, так вот я пробовала. Дерьмовое состояние, если честно, правда.
честно говорю. Когда не болит, гораздо легче учиться, когда ты каждые 5 минут в туалет не стреляешь, как этот самый. Вот все нормально, окей, значит, дальше. То есть протокол Немечика речь не восстанавливает. И, соответственно, аутизм не лечит. Он лечит кишечник, у них напрямую об этом написано. Вот. Биоакустическая коррекция. Биоакустическая коррекция. Вот я честно гуглю. То есть без шуток я ничего не придумываю. Вот. Все честно. Честно нагуглено. Вот. Значит, просто мне будет под телефон неудобно телефон держать и читать. Так, поищем. Где тут у нас биоакустическая коррекция? Это купить, комплекс. Так, ну посмотрим. Инновационный метод, да? Что ж у нас? Ага. Ну, давай вот здесь посмотрим, без разницы. Наталья, у нас тема родительские ожидания. То есть вот у нас биоакустическая коррекция. Сайт какой-то. Не очень внушающий. Соответственно, ну, посмотрим. Что же у нас тут? Это методика, в основе которой лежит активация процессов нейропластичности за счет преобразования электроэнцефалограммы больного в акустический сигнал. Это вот если кому-то я из невропатологов прочитаю, это будет анекдот дня. Но вы можете погуглить. Так. То есть, вот то, что тут написано, я даже дочитывать не буду. Это такая законченная лажа, правда. Нет, может, конечно, и... Значит, короче, предположим, что мама у нас без образования, вот, и мы это не поняли. Двигаем дальше. Ищем. Значит, что же у нас тут есть? То есть, что основа метода? Что вам снимают ЭГ, после чего якобы, да, подбирают под ЭГ вам эту самую, сигнал музыки, которая, что делает, простите, которая восстанавливает, значит, структуры мозга и запускает компенсаторные механизмы. Вот я хочу сказать, что если бы это реально было так, то эта процедура стояла бы в каждом центре восстановления после инсульта. Поскольку на данный момент этого нет, мы в этом усомнимся. Но положим, значит, что мама у нас не обладает подобным образованием, да, сравнить это все не может, поэтому мы определение не поняли, двигаем дальше. Значит, то, что я дальше прочитаю, можете быть уверены, что это неправда, потому что на всех исследованиях этот метод провалился. То есть, когда проводились исследования с эффектом, с контролем эффекта плацебо, я родила фразу, то, в общем, этот метод был признан где-то в районе статистической погрешности, то есть неэффективным. Вот. Написано, что это обладает стимулирующим эффектом, значит, восстанавливает речевые и когнитивные функции у детей с ЗПРР. У нас есть ожидания. Вот это хорошо, мне нравится, как тут описано. Почему? Сейчас мы разберем. Значит, у детей с расстройствами аутистического спектра отмечается уменьшение выраженности хололей, стереотипий, улучшаются навыки коммуникации, понимания обращенной речи. То есть, показываю. Да, здесь можно задать вопрос, пожалуйста, пишите. Значит, вы пришли, у вас есть проблема, значит, речевой когнитивной функции, допустим. Значит, ребенок не разговаривает. Вам снимают энцефалограмму, да. Подгоняют звук.
После чего дают какой-то невообразимый, да, звук в уши вашего ребенка, да, звукочувствительного, с гарантией. После чего предполагается, что этот звук, он простимулирует мозг настолько, что ребенок начнет разговаривать. Создатели этого метода, наверное, в жизни не слышали, что для того, чтобы формировалась речь, вот, какие-то должны быть интеллектуальные позывы. То есть они предполагают, что речевая функция у человека строится, как, знаешь, нажми на кнопку, получишь результат. То есть нажал на кнопочку, выскочило слово. Вот примерно они пытаются продвинуть мамам, что речь строится по вот этой вот, ну, по вот этой вот конструкции. Однако речь на самом деле у нас строится с массой там всяких психологических поправок. И какое бы ни было ЗПРР, если нету вот этого психологического позыва разговаривать, и никакой баг не поможет. Так. Значит, что тут обещают? Что ребенок, ну, начнет разговаривать. Значит, дальше, что у детей с ДЦП улучшится, ну, ДЦП нам, допустим, не надо, нам надо аутизм. Вот мы нашли, значит, что у нас есть, ну, как сказать, стимуляция речи. Мы можем этого ожидать, да? У нас есть, так, что при этом, чем раньше, да, мы начнем лечение, тем будет выше эффективность. Сейчас я про это скажу. Значит, это очень интересный момент. Дальше у нас есть снижение хололии. Это то, чем пугают родителей, что это, дескать, плохо. Вот, ребята, я вас гарантирую, если у вашего аутичного ребенка снижается эхололия, но нет речи, это повод запереживать. Потому что это значит, ребенок уходит назад. Потому что эхололия – это ступенька речи. Если у вас снижается эхололия, но не пришла речь, то у вас все, у вас назад пошло. Это надо помнить, как бы, такой момент. То есть мы ждем, да, что у нас снизится эхололия, что у нас улучшится речь, что, в принципе, вместе не бывает. Это невозможно. То есть это как сказать, ну, можно, если, соответственно, одно за другим. Мы дойдем до это самое. Вот. Снижаются стимы, да, и улучшаются навыки коммуникации, понимания обращенной речи. То есть, значит, ребенок начинает исполнять команды лучше. Это так расшифровывается. То есть, что мы ждем? Что ребенок заговорит, что у него уйдет эхололия, что у него, соответственно, я, как сказать, извиняюсь, это возможно, если эхололия ушла, а пришла сразу речь. Если у вас постепенно это, как сказать, если у вас это разошлось во времени, это плохо. Значит, исправилась, да. Извините, забрехался. Так, значит, что у нас дальше? А дальше у нас, что еще обещают? Применение у детей в период Значит, еще они обещают, что ребенок с помощью этого может привыкнуть в школе. Давайте разберем. Значит, чем раньше начато лечение, тем выше эффективность. Я сейчас объясню, в чем эта фишка. Значит, дело в том, что у аутистов, которые отказались от речи в 1,5 года, у них первые слова появляются в 4 года. Диагноз ЗПР или аутизм обычно получают в 3. То есть, таким образом, родитель бежит на процедуры как раз под точку созревания речи в норме. То есть, получается, что они, зная про эту точку, сознательно подгадывают свою процедуру под речь. Причем это наблюдается абсолютно у всех. У всех подобных процедур есть вот этот момент. Чем раньше вы начнете, тем лучше. Так, мамочка, вам вчера аутизм поставили, вот вам 3,5 года, прибегайте. Прибегайте как можно быстрее, это будет поздно. Да, будет поздно, ребенок заговорит без ваших процедур. И тогда вы уже
эффект от этой процедуры не сможете продвинуть, скажем так, ну, то есть нормативно появившуюся речь не сможете продвинуть за вот эту процедуру. Понимаете? Вот, то есть это очень-очень важно, и это очень классно, то есть как бы понимать, то есть где нас разводят. Потому что на самом деле вот все вот эти вот методики, они слегонца не соответствуют истине. То есть вот то, что они обещают, вы практически никогда не получите. Вот. Опять же, подтверждение моим словам, не я придумала, вы можете... Томатис. Томатис мы не будем разбирать, потому что он такой же, как и биоакустическая коррекция. Хотя там нет, там есть эффект, сейчас разберем. Так, Томатис. Вот мы открываем сайт Томатиса. Томатис.ком. Ой, сори. Вот, это их официальный сайт. Кому нравится. То есть можете сами сходить, посмотреть, не это самое. Значит... Ищем, значит, о нас. Ну, допустим, мы мама, которой только что предложили методику, знаний у нас немая. Вот, и мы, значит, пошли искать. Вот мы Томатис.ком, официальный сайт. Мы умная мама, мы не пошли по левым всяким шарашкам. Мы пошли на официальный сайт. Ну, написано на первой странице, что улучшает двигательные, эмоциональные, когнитивные способности. О, круто, то, что нам надо. У меня как раз ребенок-пенек, он сидит, соответственно, колесики крутит. О, как раз то, что надо. Подожди, сейчас мы это дело ему зашарашим. Он быстро заговорит. Да, вот так вот это думается, понимаете? Вот. То есть, и он сразу, солнце расцветет, и птички замурлыкают. Так. Ну, ищем, да? То есть нам надо что? Нам надо о методике. О нас. Так, узнать, краткий обзор, области применения, позитивные эффекты, про создателя. Вот, видите, узнать. Написано здесь. Сайт хороший. Все написано. Вот, области применения. Ну, поищем. Так, мне просто очень неудобно держать телефон, он шатается, и смотреть в два экрана тоже неудобно. Так. Тут есть... Написано про ухо. Ухо – это мощный сенсорный датчик для мамы, которая, вообще 80% стимуляции мозга происходит от уха. То есть они пишут, что 80% получаемой информации, да, это ухо. Ребята, это брехня, потому что достаточно проверить. У нас есть с этим сайтом общая знакомая тетя Вика. Да, вы знаете? Так, пишем. Источники, органы чувств человека. Да, то есть нам же надо органы чувств. Человек информацию получает от 5 органов чувств. Глаза, уши, язык, нос, кожа. То есть, согласно, извините, этому сайту, на уши приходится 80%, все остальное на все остальное, да, то есть вот. Ну, давайте, может быть и так, ну, давайте посмотрим, да, у нас тут есть где-нибудь учебник по биологии. Так, где есть процентное соотношение, сейчас мы его найдем. Вот, то есть, вот у нас есть плакаты за 5 класс, значит... Виды информации. Вот учебник 5 класса, ребята. Вот. Вот у нас есть, соответственно, как мы воспринимаем информацию. Да, вот такая вот табличка. Зрительная, звуковая, обонятельная, вкусовая, тактильная. То есть на звуковую тут приходится, ну вот процентов так, ну я не знаю, то есть где-то... Я по вот этим вот штукам не очень, но как мы видим, да, что зрительная это максимум, абсолютный причем. Там звуковая это максимально из всех остальных, да, все остальные потом через нос там еще чуть-чуть меньше, через руки еще чуть-чуть меньше, самое маленькое через вкус. То есть, ну,
хорошо, мы можем объединить, скажем так, нос, рот и руки как тактильную, да, информацию. Вот. И мы видим, что на ухо приходится, ну, так, ну, процентов 20, я не знаю, там, всего. То есть, у меня трудно с этим шариком, ну, как-то вот так. То есть, по сравнению там с глазами, все остальное, это вот четверть. Вот, ну, половина от четверти это ухо, да, вот, ну, где-то так. Вот, то есть мы видим, что на первой же странице сайта, в первой же строчке, при минимальной проверке информации нам наврали. Я бы дальше уже про эту методику читать не стала, потому что это просто тупо манипуляция. То есть, ну, допустим, да, Маша мама почесала в луковке, решила, ну, окей, это опечатка. Ну, бывает, там, знаешь, забрехался, делал сайт, хотя вроде как первая страница, ну, окей, ладно, простим им. О, спасибо, есть математики. У меня с математикой плохо, очень, очень большой П. Так, и, значит, то есть, ну, окей, ладно, люди перепутали, да, хотели написать, что от уха 20, но написали 80, ну, бывает. Ни с кем не может быть. Вот, да, ну, где-то так. 1/8 это даже меньше 20%. Вот, потому что 20% это 1/5, насколько я помню. Так, ну ладно, обойдем это дело. Хотя нам наврали уже в первой же строчке этого сайта, понимаешь? Официальный сайт, уже наврано. Причем это не я придумала, вот вы все визуально видели, что ухо, то есть написано еще раз, да, 80% самый мощный сенсорный датчик человеческого тела. То есть написано, что это самый большой поток информации проходит через это место. Ребята, это не я придумала. Так написано. Итак, метод Томатис у нас является инструментом, дополняющим медицинское воздействие. Опа! Интересный момент. Томатис не является самостоятельным методом. Это написано у них на сайте. Это не я придумала. Вы можете открыть Томатис.ком, там все то же самое по-русски написано. И вот, то есть, ну, перепутали местами, да, бывает. Вот, то есть, мама видит, ага, это не самостоятельный метод. То есть, поведя на Томатис, нельзя ожидать, что ребенок сам заговорит. Это важный момент, например, да, то есть, даже если вам твердо обещали речь после Томатиса, вам должны это как минимум обещать так. Значит, вы идете на Томатис плюс логопед. Причем сразу. Потому что это метод дополняющий логопеда, не наоборот. То есть метод не самостоятельный. Уже заявлено в 3-й строчке сайта, в 4-й, да. Ну, 3 плюс 4, тут есть переход строчки. То есть вот в объяснении банально в первой же странице рассказывается, что метод не самостоятельный, плюс есть какая-то манипулятивная какашка. Ну, опустим ее, допустим, это опечатка. Забрехался. Но написано, что метод не самостоятельный. То есть мама должна была получить рекомендацию, так, вы идете к логопеду, там, тераписту, и вот еще Томатис. Причем рядом, вместе. Окей. Или одно после другого. То есть сначала вы простимулировали мозг на Томатисе, потом вы быстренько бежите к логопеду. Потому что если вы пойдете покушаете, у вас вся эта стимуляция к чертовой матери осядет. Так мозг работает. Адреналин выведется, собственно говоря, и ку-ку. Да-да. Ну ладно. Его можно использовать в любом возрасте, как для развития личности, так и в борьбе с нарушениями и затруднениями. Эта фраза смысла не имеет, потому что она не очерчивает какой-либо, ну, район. То есть цели применения, итог целей применения методика отсутствует. То есть что мы видим на официальном сайте? Да, я потом расскажу про свой личный опыт с Томатисом, да, я его поюзал. Значит, что у нас... Привет. Что у нас происходит? На первом же сайте, на первой странице, да, вот в информационном блоке, жирным шрифтом что мы имеем? Или серьезную опечатку, или откровенное вранье,
Или, соответственно, значит, дальше. Заявление о том, что метод не самостоятельный. Это признано разработчиками метода. То есть, что метод отдельно не существует. Написано на сайте. Значит, не я придумала. Дальше, что цели у метода отсутствуют. То есть, он не написано, где применяется метод. Для меня, как для родителя, например, это был бы четким маркером, что, что этот метод я не пойду юзать, потому что, а что мы делать-то будем? То есть, где край? То есть, любой положительный эффект наш, так не бывает. Значит, ладно, допустим, это общая статья. Вот. Перейдем. Вот тут есть нарушение аутического спектра. Вот, нарушение аутистического спектра. Как раз наш случай. Да, мой как раз пенек вот крутит колесики. Ну ничего, сейчас посмотрим. Сейчас, может там просто общее, да? Сейчас, может, мы найдем. Что они делают с аутистом-то? Вот как его чинить? Где там гаечный ключ вставлять в ухо? Так. Тут рассказывается про аутизм. Вот. Аномалии зрительной коммуникации. В социальной коммуникации, ладно. Это я посмотрела не туда. Извиняюсь. Значит, ладно, сойдемся на аномалиях, хотя есть слово сложности, вообще-то, как бы, оно не аномалии, оно сложности. Вот, так. В авторитетной сегодня монографии утверждается, что нейроны зеркальных зон... Так, а ссылка на монографию можно? Что-то не видно. Хоть бы название. Вот, кстати, если вы видите где-то вот такую ссылку, значит, вот там написано в авторитетных источниках. Каких? Все это знают. Кто? Там доказано. Кем? То есть вы всегда должны искать ссылку. То есть если где-то приводится источник, написано в авторитетной монографии, вот как здесь, утверждается, где она. То есть я бы не поленилась написать на сайт и попросить, вышлите, пожалуйста, ссылочку на монографию, я почитаю. Что ж там утверждается? И не перекрутили? И, может быть, даже если утверждается, то что? То есть, учитесь работать с источниками. Вот есть ссылка, есть заявление, а ссылка отсутствует, даже название отсутствует. То есть обычно эта ссылка выглядит так. В авторитетной монографии название такое-то, автора такого-то за такой-то год. Соответственно, или дается ссылка вниз, там название, год, издательство, тогда полная информация про монографию. Если этого нет, это 100% манипуляция. То есть это значит, что вам что-то вдувают, но что непонятно. То есть чтобы это авторитетно красиво звучало. Это такой отсылка к авторитетам. Создают у нейротипичных родителей эффект проверенности метода. Так, дальше. Кстати, Томатис тоже на исследованиях провалился, если что. Так. Тут, развивается идея, что вот эта монография, там рассказывается про нейроны, которые позволяют нам проектировать движение, прогнозировать ощущения и сопереживать. Поскольку у нас нет ссылки на монографии, мы не знаем, что там написано, поэтому не будем это читать. Вот. Таким образом, они играют важную роль в наших социальных связях и ежедневных контактах. О таких простых вещах, как улыбнуться в ответ, прочувствовать эмоциональное состояние другого и понять его действия. То есть здесь вводится из-под тишка следующее заявление. Аутисты не чувствуют состояние другого, аутисты не улыбаются в ответ, соответственно, они такие пеньки, и, соответственно, не понимают действия окружающих. То есть они, зайдите. Ку-ку, кто там? Это я, почтальон Шарик, принес журнал про вашего мальчика. Дальше пошли. Метод Томатис. Ребята, я нашла рассказ про метод.
является системой тренировки прогнозирования. Вот для родителей, которые без образования, это как, в гроб уже ложиться надо, саван покупать? Это как? Вот, то есть, что это? Блин. Значит, на пассивных сеансах, благодаря музыке, обработанной специальными контрастами, мозг пытается расшифровать эти эффекты изменений. На активных сеансах клиент издает звуки, которые автоматически корректируются аппаратом. В ответ он подстраивает естественным путем звук своего голоса, чтобы тут соответствовал тому, что он воспринимает. Вот. Таким образом, читаем. Метод Томатис может помогать людям, у которых наблюдаются нарушения, выраженные в искажениях развития когнитивных, эмоциональных функций социальных связей. Как, например, нарушение аутистического спектра и ассоциированные с ними типы поведения: синдром Аспергера, нарушение сенсорного восприятия или синдром Дауна. Ребят, если как бы мы залезем сейчас, ну просто времени не так много, если мы сейчас залезем и вообще посмотрим, как можно было даунов возле аутистов расположить по социальному контакту вообще, которые гиперсоциальные вообще, то есть о каком нарушении социального взаимодействия у даунов вообще может идти речь, когда это просто ультрасоциальные ребята. Просто ультрасоциальные. То есть, да блин. То есть, вот после этой фразы мы можем понимать, что это метод как бы одевайте наушники, платите нам деньги, типа что-нибудь у вас обязательно получится. То есть, еще раз мы наблюдаем, что куча совершенно левой воды, я могла бы всю эту воду сейчас проверить, да, посоветовавшись банально с тетей Викой. Вот. То есть, банально сайт рисует маме картинку пенька, который ничего не понимает, ничего не знает, и только наш метод разовьет ему социальное взаимодействие. Ребят, чтобы развилось социальное взаимодействие, нужно вообще столько всего уметь, кроме Томатиса. Блин. Кстати, расскажу о своем личном опыте с Томатисом. Там где-то у них на сайте есть музыка. Вот. И я ее, не знаю, они выпилили сейчас, потому что я потом не нашла. Но, если честно, когда я ее послушала, то есть я тренированный человек, у меня детство на Рамштайне начиналось. То есть, что такое Рамштайн, вы можете послушать. Я его слушала в промышленных масштабах, я под него спала. Вот 1,5 минуты Томатиса, реально, это было написано у них на сайте, это была музыка, собственно говоря, даже без профиля наушников, которые, которые глушат все остальное, то есть их наушники, они такие огромные. Вот, собственно говоря, ребята, я испытала тревожность, у меня скакнуло давление, пульс, соответственно, гиперактивность. Я там прыгала по хате минут 15, бегал вокруг мужа, орал, какого хрена ты, значит, всякое говно на себе пробуешь. Вот, то есть, как бы, потому что он не знал, как меня успокоить, я не могла сидеть, я вот так носилась. Я как бы не знаю, там, как ваши дети под этим сидят, но это просто лютый трындец. Вот, то есть, как бы, то есть мы определили, что нет цели, нам периодически врут там на сайте, да, то есть на сайте куча информации, которая недостоверно использованы, манипуляции, да, манипуляционные отсылки. Вот, то есть, если включить минимально, как сказать, я могу так разобрать любой метод, то есть, если включить минимально вот, как бы, причем я никого не ругаю, вы можете пойти, сами открыть методику, открыть сайт, залезть в тетю Вику, как бы, соответственно, на самом деле вот этот эффект пенька, как я говорю, да, эффект кабачка, это когда пытаются, значит, создать у родителя ощущение безысходности, что ему нужно бежать на любые процедуры, платить как можно больше денег, а то, не дай бог, ребенок сам адаптируется.
Понимаете? То есть, как бы, потому что, на мой взгляд, человек, да, совершенно верно, за стоимость Томатиса можно купить очень качественные наушники, замечательный компьютер, и прекрасно, то есть, когда мы оцениваем, то есть, ну ладно, давайте допустим что-нибудь еще. Мы посмотрели, что тот метод ожидания куку. Там нету ожиданий, там нельзя ничего ожидать, потому что там нету цели у метода. Ну, давайте что-нибудь хорошее. Давайте, вот Floor Time нам посоветовали, да? Floor Time. Метод психокоррекции, то есть вот тетя Вика мне пишет, основанный на уважении к личности ребенка, исключающий физическое и психологическое насилие. О, это подходит. Ищем дальше. Значит, что такое Floor Time? Вот сайт какой-то, Центр психологической помощи и равновесия. Ну, окей, пусть сойдет. Вроде нормальный сайт, адекватный. На Юкосе, правда, сделанный. Но это значит, люди не сильно заморачивались на этом деле. Так. Floor Time на первой же странице, да, это вид терапии, основанный на игре. В этом процессе терапевт и родитель используют время, когда ребенок вовлечен и активен, для того, чтобы помочь развиваться и справляться с трудностями развития и обогащать навыки и умения во всех сферах. О, ну, понятно, окей. Что мы отсюда можем сделать вывод? Значит, играем, ничего серьезного, никто на ребенка не давит, и он сам развивается, потому что ему интересно. Вот. Значит, был разработан таким-то человеком, можно его загуглить, даже фотка его есть. Значит, Floor Time реализуется с кем? С аутизмом, с проблемами развития, как дефицит внимания, с трудностью социализации, окей, имеющий поведенческие сложности. Это все вещи одного, грубо говоря, параметра. Вот, то есть, что дальше? 3 основные идеи. Взрослый следует потребностям ребенка, это понятно. Взрослый создает условия, значит, чтобы ребенок сам создавал идеи, это тоже понятно. Взрослый подключает сенсорные системы ребенка и его актуальные способности для развития. То есть, грубо говоря, через создаваемую приятную игру ребенок начинает проявлять интерес и изучать что-то новое. Все окей. Вот. Значит, можно начать... Да, нигде не написано, что надо начинать как можно раньше. Хотя тут есть про раннее вмешательство, вот, но эта страница пустая. Знаешь, так. Это так, значит, товарищи, идите занимайтесь делом. Раннее вмешательство не имеет смысла. Так, ладно. Про массаж рассказывается, что это такое. И все такое. То есть, ну, в общем, адекватно описанный метод. Понятно, что от него ждать, понятно, что там делать, и какие, в общем-то, эффекты можно получить. Еще очень интересный момент, который хочу закрыть под конец эфира, это что у каждого педагога, центра или, соответственно, должна быть какая-то цель по срокам. То есть вам должны сказать, там, за 10 занятий, за 20 занятий, за, там, я не знаю, за год. То есть мы добьемся того-то. А когда мы... Причем там не должно быть, ну, извините, не получилось. То есть, особенно чем больше срок, тем больше цель. Не должно быть на самом деле у вас такого, что у вас нет изменений в течение там 2-3 месяцев вообще. Вот. Я же говорю, чем раньше, тем лучше. Это метод, который позволяет сделать на вас деньги, пока ребенок не развился сам. Вот. Да. Когда у меня, соответственно, приходит ученик, я ему говорю, вот месяц
ты работаешь с родителем, если это нужно, на татами, да, потом родитель стоит рядом, а ты работаешь. То есть я даю четкие критерии, как у меня что будет происходить. Да, у каждого они индивидуальны, но они есть. И каждый практически педагог может дать какие-то критерии, какие-то там рамки в пределах 3 месяцев. Если в пределах 3 месяцев у вас вообще нет результата, значит метод вам не подходит. Если в пределах месяца нет подвижки, метод вам не подходит. Вот, то есть там надо смотреть, основные точки это месяц, 3 месяца, да, и полгода. Если у вас в течение месяца вообще нет подвижек, это странно. Причем не речь не о том идет, чтобы сам, скажем, ты пришел, да, через месяц он заговорил, к логопеду, например. Нет, но ты пришел, он начал, например, поворачиваться на речь, хотя бы хоть ухом. Это уже изменение. То есть, если вы увидели, что есть изменения, это одно. Если увидели, что изменений нет, это другое. Вот. Про откаты при аботерапии, как там происходит изменение, у меня есть отдельный ролик, он уже на ютубе, мы не будем это затрагивать. Вот, то есть, насчет БК диеты, там был вопрос, ее держать нужно, если у вас есть проблемы со здоровьем, как у меня. Вот у меня есть показания к этой диете, я ее иногда соблюдаю, но обычно нет. Так, флор-тайм предназначен, как мы уже прочитали, для того, чтобы сделать обучение для ребенка интересным. Это не для того, чтобы наладить контакт с ребенком, это особенность методики. Так. Собственно говоря, я думаю, что можно заканчивать. У нас осталось еще минут 10, мы можем просто поговорить, поотвечать на вопросы. Мой фонтан иссяк. Вот. Я хочу напомнить родителям еще раз, что первое, что мы делаем, это гуглим то, что вам предложили. Второе, проверяем, каждое слово. Если вы не знаете, идете советоваться, что это такое. Вот. Томатис говорит, что только с 3-го курса примерно начинает работать. У них на сайте ничего об этом нет. Вот. То есть, грубо говоря, да, купите 2 курса и получите 3-й тоже за деньги. Вот. Нет, просто я не говорю о том, что начинает работать. Да? Если у вас что-то начинает работать только с 3-го курса, значит, метод очень странный. Да? То есть, как бы, первое лезвие бреет чисто, второе снимает кожу со щеки. Так, а как влияет наркоз? Ну, это немножко не тема эфира, но по факту наркоз, конечно, не безвредная операция, но от него нет столько вреда, сколько предполагается. То есть, если вы хотите посмотреть в моем эфире про, соответственно, в моем эфире с невропатологом, да, врач Олейников очень серьезно отзывался про наркоз, что эта процедура вреда серьезного не наносит. Ну, как и любое, соответственно, химическое отключение сознания. Вот, то есть, моя дочь без планшета не ест, не пьет, в туалет не ходит. Я как бы не считаю это проблемой, но это нормально. Ребят, а ничего, что раньше в каждом туалете по пачке книг лежало? То есть вот то, что с книжкой в туалет за стол и, как говорится, и в транспорт, это нормально, а с телефоном нет. Хотя телефонная матрица гораздо лучше реагирует на движение глаза, там, чем, соответственно, чем книжка. Книжка-то не двигается. То есть то, что раньше в толчок с книжкой, это нормально. То, что сейчас с телефоном, это нет. Да? Как бы, ребята, двойные стандарты. Не слышали. Вот, то есть совершенно верно. Купите ребенку телефон. Вообще в плане... Наш дефектолог на вопрос «дайте нам задание для закрепления» говорит, что пока рано. Вообще, Кира, я тебе посоветую, не тяни морковку. То есть она быстрее не вырастет.
Знаете, есть такая пословица, у каждого ребенка, да, есть точки созревания. Если хотите, ну, как мои нормативы, которые я вычислила по своим наблюдениям, посмотрите. Не дай бог этот эфир не сохранится. Не знаю, что сделаю. Вот. Соответственно, посмотрите в этом. У меня есть эфиры про кризисы. Вот там есть кризисы, значит, или что делать на горе свистит жареный петух. И есть второй ролик, как пережить кризис или не свистит и петух жареный. То есть вот это два ролика про жареного петуха вам обязательно нужно посмотреть. Вот. То есть и там прям четко описывается, что и как. Вот. Так что, кстати, если еще такой момент, если педагог требует что-то у ребенка отнять, то есть не дать как методику, да, не добавить, а именно отнять там телефон, игрушки, часто там рисовашки, еще что-нибудь, вы сразу нехило бы спросить у педагога, да, зачем это делать. То есть у любого педагогического действия есть цель. Вот эту цель надо довести до конца. Иными словами, вот педагог говорит, отнимите у ребенка телефон. Вы его спрашиваете, зачем? Педагог говорит, ребенок зависает все время в телефоне, никого не слушает, из-за этого не становится общительным. То есть цель отнятие телефона, да, и последующего с этим конфликта, потому что это большая фрустрация, это выведение ребенка, что он станет контактным. Окей, Google, отнимаем телефон. Если в течение 2 недель после этого ребенок контактным не стал, телефон возвращаем обратно. Цель не достигнута. Действие было бесполезно. То есть, либо мы сразу говорим, ну, на самом деле это не приведет к увеличению контактности, то есть я сразу предупреждаю, для многих это проверено, но, но вот так проверяется любой метод. 2, 3, 4 недели нет эффекта, метод бесполезен, возвращаемся к базе, к тому, что было. Аутисты, если вообще любой организм выжил, он в течение времени развивается, это аксиома. То есть вот при родах не умер, он развивается. Аутист при родах не умер, он развивается. Это аксиома жизни. Вот. Соответственно, флор-тайму имеет смысл научиться самостоятельно. Есть прекрасная женщина, которая учит дистанционно. Кому надо контакт, может написать мне в личку, я дам контакт. В директ можно написать, напишите, что нужен контакт педагога, значит, ну, в смысле, дистанционного обучения флор-тайм. Это недорого стоит, и вы нехило сэкономите на всяких разных процедурах. Вот. Но можно водить, в принципе, и к педагогу, который этим занимается, но это, мягко говоря, недешево. После наркоза откат не бывает в норме. Посмотрите, только на аллергию проверьте. Пойдите купите ампулу наркоза и отнесите к аллергологу. Проверьтесь на аллергию к данному препарату, потому что если у вас где-то аллергия, то аутизм вам будет пофигу. Потому что аллергия при общем наркозе можно хорошо заехать в реанимацию. Так, значит... Поэтому берете ампулу, знаете, как это делается? Идете туда, в больницу, ищите там анестезиолога, говорите, я хочу купить ампулу наркоза для аллергии. Можете даже в той же больнице для чистоты эксперимента сдать анализ на аллергию. То есть, если, например, они вам не будут давать ампулу, они, в принципе, не могут, но могут сказать, вот, там, тыры-пыры, вот. Мы можете сказать, что я готов там тут договориться, тут же с вашим аллергологом, вы ему дадите в руки ампулу, да, чтобы она меня даже не касалась, и мы сделаем тест. В принципе, в этом они вам отказать не могут. Вот, собственно говоря, ну, как-то так, в общем. Ну да, вы разоритесь на еще одну ампулу наркоза. Но это делается как бы один раз в жизни. Вот, собственно говоря, все. Всем спасибо, что были. Всем счастливо, всем удачи. А в воскресенье будет эфир «Почему тьютор мешает социализации». Всем пока.
Да,